Приветствую всех, кто зашел на мой канал. Сегодня мы поговорим о грунте для фиалок. Частые вопросы задают, поэтому подробно разберем эту тему. Для удобства и сравнения я наполнила 2 стакана. Здесь у меня земельный грунт. Такой вот он темный, и по весу он тяжеловат. В этом стакане у меня торфяной субстрат. Как видите, он светлее, чем земельный грунт. По весу он легкий и такой вот пушистый и воздушный. Конечно же, для выращивания фиалок лучше использовать верховой торф. Он хорошо пропускает воздух, корни в нем отлично развиваются и дышат. Подходит он и для укоренения листиков. Листики быстро приживаются и 100% укореняются. Подходит для выращивания деток и даже взрослых фиалок. Но есть один момент, который может усугубить выращивание. Некоторые рассказывают о торфе, какой он идеальный, но не затрагивают сложность, которая может возникнуть именно у новичка, возникнуть именно при поливе. Такие комментарии мне чаще приходят, поэтому решила подробнее затронуть эту тему. Такой состав грунта, который подходит для фитильного полива, не всегда подойдет для верхнего полива. Точнее, он подойдет, но есть некоторые нюансы. Объясню какие. Для фитильного полива мы берем торф с добавлением перлита. Для верхнего полива такой состав будет быстро пересыхать, и поливать вам придется чаще фиалки. Поэтому, если ранее вы выращивали фиалки в земельном грунте и решили перейти по рекомендациям на торфяной субстрат, вы должны помнить, что торф быстро просохнет. Поэтому нужно понимать, чем это опасно для фиалок. А опасно это тем, что даже один раз пропустив полив и вовремя не полив фиалки, вы можете конкретно засушить корневую. И потом уже после этого корневая полноценно работать, полноценно поглощать влагу не будет. Времени на верхний полив в торфе будет уходить больше, особенно летом, когда стоит сильная жара, вам придется чаще осматривать и поливать фиалки. Это единственный минус торфяного субстрата для верхнего полива. Это быстрое просыхание. Поэтому я бы порекомендовала к нему добавить земельный грунт. Хотя бы одну часть земельного грунта. Он разбавит торф, смешается с ним и не так быстро будет высыхать. Если вы наоборот боитесь залить фиалки и у вас есть склонность к переливу, тогда наоборот, состав для фитильного полива подойдет вам при поливе сверху. С таким составом минимальный шанс залить фиалки. Но чаще всего мне приходят комментарии именно о пересыхании грунта, почему фиалки быстро высыхают. И когда начинаешь разбираться подробнее, в каком грунте у вас растут фиалки, то, конечно же, из-за этого хочется снять видео и подробнее объяснить, из-за чего так происходит. Торф намного легче, намного воздушнее, чем земельный грунт. Торф надолго в себе не удерживает влагу, поэтому и быстрее происходит просыхание. И об этом всегда нужно помнить. На этом, друзья, буду заканчивать это видео. Надеюсь, оно для вас было полезным. Если у вас остались вопросы, жду вас в комментариях. Если вы не подписаны, оставайтесь. Впереди много интересного. Пусть фиалочки радуют вас своим пышным, красивым цветением. И до новых встреч! Всем пока!